Республика Ингушетия – гордый оплот России Северокавказского региона. Всегда, когда дело касается границы, размер имеет значение. Но Ингушетия – другое дело. Здесь все имеет значение. Само даже название ингушского народа обозначает строителей башен. В русском языке понятие «ингуши» появилось от названия селения Ангушт, которое сегодня является частью другой Кавказской республики. В переводе устаревшее название поселения обозначает область проживания народа. Кстати, к слову ингуши причастны грузины, которые добавили тот самый суффикс, обозначающий место, где живут ингуши – Ингушетию. Стоит отметить, что именно в этом самом селении Ангушт был подписан договор о добровольном вхождении Ингушетии в состав Российской империи. И все же понятие «ингуши» и сама Ингушетия появились лишь в 17 веке, а до этого местность, принадлежащую современной республике, называли совсем иначе. Люди же, которые жили там, звались Галга и Галгаи. Некоторые исследователи считают, что произношение слова уходит корнями в шумерский язык, где вышеупомянутая Галга считается обозначением строителей башен или жителей башен. Кроме того, шумеры были уверены в божественном происхождении народа Галгай от древнейшего божества Галлы или Геллы. Еще одна группа историков убеждена в том, что название народа обозначает мудрость. Хоть и тут не обошлось без башен. По мнению этих ученых, именно живущие и строящие башни были мудрецами и так называемыми великими говорящими, от которых и произошел современный ингушский народ. Что же касается башен, то это уникальные постройки. Только на Кавказе можно не только своими глазами увидеть, но даже потрогать древнейшие башни, часть из которых сохранилась примерно во II веке до нашей эры. В Ингушетии сохранилось около 2000 сооружений, датированных и глубокой древностью, и средневековьем, и более поздними временами. Наиболее изученными и в относительно хорошем состоянии считаются всего 120 башенных и замковых комплексов. Но какими бы ни были ингушские башни, как бы давно они ни строились, их объединяет один общий фактор – они все находятся в горах. А горы Ингушетии не просто часть северокавказской системы, это яркие зеленые луга, величественные пики гор, невероятные краски неба и причудливая роспись облаков. Одним словом, место, которое не только хочется увидеть, но из которого не хочется уезжать. Горы Республики Ингушетия отличаются красивыми пейзажами и крутыми склонами. Они отлично подходят для любителей активного образа жизни и ценителей живописной природы в разных ее проявлениях. Гора – это природная стихия, которая отличается своим спокойствием и природной непредсказуемостью одновременно. Любые горные вершины привлекательны для современного человека, а горы Ингушетии в последние годы пользуются особенной популярностью как среди жителей региона, так и среди туристов из России и других стран мира. Горные хребты и возвышенности занимают почти всю важную часть республики. Горы Столовая, Шан, Цейлам – те немногие названия, которые ассоциируются с Ингушетией. Но между собой они отличаются не сильно, в основном высотой относительно уровня моря и расположением. Самой высокой горой в Ингушетии считается гора Шан. Ее высота составляет порядка 4450 метров. Название ее происходит от вайнахского названия «ледник» – Шен и во многом связано с ее внешним видом. Гора Шан представляет собой большую и красочную вершину, возвышающуюся над равнинами и мелкими скалами. Она является границей между Российской Федерацией и Грузией. Ее склоны всегда были покрыты покровами снега, который не тает даже в летнее время. Горную вершину можно покорить, а затем насладиться красочным видом двух стран. Но для этого рекомендуется обратиться к инструктору, так как даже опытные альпинисты не идут на Шан в одиночку. Но в остальном это интересное и крайне завораживающее предприятие. Кстати, в окрестностях и на склонах самой горы множество древних башенных построек. Но самыми заметными в этом районе считаются комплекс Вовнушки. Эти башни чаще всего посещаются туристами из-за их территориальной доступности и уже развитой вокруг комплекса инфраструктуры. Так что, если нет возможности подниматься высоко в горы ради древних башен, можно посетить Вовнушки, чтобы все же прикоснуться к древней истории и архитектуре Ингушетии. Помимо этого, комплекс Вовнушки относится к типу оборонно-сторожевых построек, что дает прямую отсылку к умению древних народов Ингушетии защищать себя и свою землю. Ингуши всегда были прекрасными воинами, но об этом как-нибудь в другой раз. А сейчас лучше рассмотрим повнимательнее старинный боевой костюм коренного ингуша.
Традиционно он включал в себя шлем, кольчугу, нагрудник из кожи, поножи, наручи и оружие – сабли и кинжалы. Суровые войны, высокие башни и горы – у врагов было немного шансов. Еще одно древнее строение неподалеку от горы Шан – горный храм Тхаба-Эрды. Это древнейший христианский храм не только в Ингушетии или даже на Северном Кавказе, а самый древний в России. Ученые установили, что Тхаба-Эрды был построен примерно в 8 веке нашей эры, однако первое упоминание о нем появилось лишь в середине 17 века. Несмотря на продолжающиеся среди историков, археологов и искусствоведов споры, несомненно, храм имеет долгую и интересную жизнь. Стоит отметить, что несколько лет назад в нем начали проводить православные богослужения. Храмовый комплекс Тхаба-Эрды является объектом культового наследия народов России. Значит, посетить его не просто интересно, но даже необходимо. Еще одна знаменитая и высокая гора в Джейрахском районе Ингушетии – Столовая. У подножия ее северной стороны проходит другой северокавказский регион. Высота ее 3003 метра. Это намного меньше, чем у горы Шан, но от этого она не потеряла ни своего шарма, ни своей красоты. Ее вершину можно хорошо рассмотреть из города Магаса в Ингушетии. Интересная особенность – Столовая гора изображена на гербе Республики Ингушетия. Нельзя забыть и про Цейлоам – горную вершину в Джейрахском районе высотой 3170 метров. Цейлом, как ее еще называют с древних времен, являлась священной горой ингушей. С нею связано множество ингушских легенд и преданий. Одна из них очень похожа на притчу о Прометее. Старейшие жители близлежащих сел с удовольствием рассказывают ее во всех подробностях. А еще местные жители считают гору заколдованной и убеждены, что раньше на ее склонах проводились таинственные ритуалы. С 2014 года на Цейлоаме проводится международный фестиваль по бейсджампингу. Вершина считается идеальным местом для данного экстремального вида спорта. Во многих горах внутри можно обнаружить небольшие пещеры. Горы в Республике Ингушетия не стали исключением из правил. Поэтому туристов и альпинистов в некоторых местах ожидает подобный сюрприз. Пещеры в горах Ингушетии не отличаются от других и не несут никакой природной ценности, но предполагается, что это места обитания редких горных животных. Пещеры интересны для осмотра путешественников, но сами вершины вызывают куда больше восторженных отзывов. Горы – изюминка Республики Ингушетия. Они уникальны и неповторимы, поэтому хочется увидеть каждую по отдельности. Некоторые туристы готовы пойти на все, чтобы покорить вершины республики. Они тщательно готовятся к восхождению, покупают снаряжение, собирают туристические группы, а после освоения вершин любуются прекрасными панорамными видами. Помимо скалолазания и крутых восхождений, горная Ингушетия порадует и другими видами отдыха. Например, в прошлом веке был создан санаторий Армхи, где в скором времени открыли и горнолыжную базу с трассой для новичков, и красной трассой для любителей экстремального отдыха. В скором времени в республике появится еще один горнолыжный курорт в заброшенном старом городе Цори, где находится много древних архитектурных сооружений и памятников природы. Когда произойдет судьбоносное открытие, остается тайной, но любители активного отдыха и зимних видов спорта пребывают в приятном ожидании. А пока довольствуются трассами Армхи. Горы Ингушетии зимой настолько красивы и живописны, что не посетить республику в это время года – большое упущение. Ну и в теплое время года комплекс Армхи найдет, чем удивить и порадовать своих гостей. Ведь курорт всесезонный. Несмотря на то, что Ингушетия считается самым небольшим по площади регионом России, невозможно за несколько минут рассказать обо всех ее прекрасных местах. Даже съемка с высоты птичьего полета не может продемонстрировать всю полноту захватывающей красоты горной части Республики Ингушетия. Гораздо более подробную картину сможет дать только личное присутствие. Так что приезжайте, и горы Ингушетии гостеприимно распахнут перед вами свои величественные объятия.